Здравствуйте! Тема этого выпуска – это творчество американской рок-группы Aerosmith. Группа Aerosmith является одной из ярчайших звезд шоу-бизнеса. Группа смогла продать более 150 миллионов альбомов. Группа занимает первое место по количеству полученных золотых, платиновых и мультиплатиновых дисков. Группа получила 4 премии Грэмми. 9 песен этой группы занимали первые места в хит-парадах. Я в разное время для своей коллекции купил 18 их альбомов. Всего в этом выпуске мы рассмотрим 25 их альбомов. В свое оправдание могу сказать, что не все из этих альбомов выходили на виниле. Я не являюсь фанатом группы Aerosmith, но многие песни их мне очень нравятся. Я люблю некоторые их альбомы, и сама группа у меня вызывает восхищение. И поэтому в этом выпуске мы рассмотрим все 25 альбомов. Я думаю и надеюсь, что это будет вам интересным. Единственное, что этот выпуск, конечно, растянется на несколько частей. Я надеюсь, у вас хватит терпения посмотреть все части этого выпуска. Итак, давайте приступим. Aerosmith оказали сильное влияние на развитие разных музыкальных направлений, сочетая в своем творчестве элементы хард-рока, хэви-металла, поп-музыки, глэма и блюза. Aerosmith даже получили собственный аттракцион в тематическом парке Диснейленд в 1999 году во Флориде, а затем и в Диснейленде в Париже. Журнал Rolling Stone и телеканал VH1 включили их в список 100 самых великих музыкантов всех времен. Хоть парней из Aerosmith часто называют плохими парнями из Бостона, ни для кого из участников группы этот город не является родным. Стивен Тайлер был из Йонкерса, штат Нью-Йорк, Джо Перри из Хоппедейла, штат Массачусетс, и Том Хэмилтон из Нью-Лондона, штат Нью-Хэмпшир. По словам Тайлера, прежде чем стать профессиональным музыкантом, он перебивался случайными заработками на разных работах. К примеру, работал в пекарне. В 70-м году группа Стивена Тайлера Chain Reaction и группа Jam Band, где играли в то время Перри Хэмилтон и Джо Крамер в то время был студентом музыкального колледжа, они выступали все на одном и том же концерте. В то время в Сунапе было место под названием Амбар, где собирались подростки, чтобы посмотреть выступления музыкальных групп. Концерты проходили в трехуровневом сарае, принадлежавшем местному жителю Джону Конраду. Тайлеру понравилось звучание группы Jam Band, и он сделал предложение об объединении двух групп. Но Тайлер настаивал, что он хочет быть в новой объединенной группе фронтменом и вокалистом. Остальные участники группы с этим согласились, и родилась новая группа. Джо Перри несколько по-другому вспоминал время создания группы. Джо Перри рассказывал, что Тайлер говорил ему, что подумывает о том, чтобы заняться чем-то другим и забыть о музыкальном бизнесе, что ему уже все это надоело, и он хотел бы хотя бы немного отдохнуть от этого. И тогда Перри сказал ему: «Послушайте, мы с Томом переехали в эту квартиру. Мы ищем певца и барабанщика. У нас есть также пара спален, и мы хотели бы их заполнить. Что думаешь?» Поэтому он и решил присоединиться к нам. И Джо Камер тоже пришел. Вот так вспоминает об этом Джо Перри. Далее Джо Перри пояснил: «Стивен был певцом мирового класса, и я знал, что мы сможем выжить. Моей целью было создать группу, которая могла бы нас поддержать. Я действительно не думал, что мы когда-нибудь будем играть в Мэдисон Сквер Гардене. Это было еще очень далеко. Все, о чем я заботился, это иметь достаточно хорошую группу, которая могла прокормить себя. И нам не пришлось бы иметь настоящую работу. Я бросил школу, 2 или 3 года работал на разных работах и хотел заниматься музыкой. Так что я понимал, что успех группы должен быть настолько хорош, чтобы мы имели стабильный доход. И Стивен, конечно же, сказал: нам нужно попасть в студию, и нам нужно подписать контракт. Том Хэмилтон, который основал свою первую группу еще в 7 классе с другом, который играл на барабанах. И, кстати, эта группа их называлась «Комары», «The Mosquitoes».
Затем Том Хэмилтон присоединился к другой группе в качестве басиста. Он рассказывал о времени создания группы Aerosmith так. «Сразу после школы мы с Джо Перри переехали в Бостон и сняли квартиру. Вскоре после этого мы познакомились со Стивеном Тайлером. Стивен уже был именем в Бостоне, и когда он присоединился к нам, я почувствовал, что у нас есть хорошие шансы на успех». Вновь образованная группа назвала себя Aerosmith. Название, придуманное и нарисованное Крамером в его школьных тетрадях. Это название было вдохновлено альбомом Гарри Нильсона «Area Ballet». Группа выбрала Бостон в качестве своей музыкальной базы и переместилась в дом на 1325 авеню Содружества, где они писали и репетировали музыку вместе и расслаблялись между шоу. Группа наняла Рэя Табана, друга детства Тайлера, в качестве ритм-гитариста и начала принимать участие в местных концертах. Джо Перри как-то рассказывал про Рэя Табана. Он был похож на американских индейцев. У него были очень длинные волосы, он носил индейскую нагрудную пластинку. Если бы он продолжал творчески и профессионально расти вместе с остальными участниками группы, возможно, он был все еще в группе. Но он таким не был. Как бы там ни было, Рэй Табана был непосредственным свидетелем истории музыки группы Aerosmith. Он сыграл решающую роль в первый год становления группы. Бесконечные репетиции, оттачивающие их звучание, отработка стиля группы на первых местных концертах. После ухода из группы Рэй оставался близким другом группы и частью команды Aerosmith на протяжении 70-х. Он управлял фан-клубом группы и занимался мерчендайзингом. Но через десятилетия, в 2001 году, Рэй Табана подал в суд на фронтмена Aerosmith Стивена Тайлера и остальных участников группы, утверждая, что его обманули с гонорарами и авторскими правами. Иск был урегулирован во внесудебном порядке. В 1971 году Табана был заменен Брэдом Уитфордом, который также учился в музыкальном колледже Беркли, как и Джои Крамер. Уитфорд уже прежде был участником другой группы Earth Inc. и также играл в школьном оркестре при средней школе Кулиджа в Ридинге, штат Массачусетс. Стивен Тайлер впоследствии говорил об Уитфорде. Джо Перри – самоучка, и его игра основана на чистых эмоциях. Не то чтобы у Брэда этого не было, но его стиль более вышкаленный. У группы сформировался постоянный состав. Туда входили Стивен Тайлер, Джо Перри, Том Хэмилтон, Джои Крамер и Брэд Уитфорд. Стивен Тайлер был и остается по возрасту самым старшим в группе. На заре своей карьеры группа исполняла песни популярных тогда Yardbirds и Rolling Stones. Aerosmith были дерзким ответом Америки таким хард-роковым британским группам, как Rolling Stones, The Yardbirds, The Who, Cream, Deep Purple и Led Zeppelin. Практически единственная среди американских групп, Aerosmith не уступала британским легендам по силе, интенсивности и известности. Они смогли превзойти многих своих предшественников с точки зрения долговечности и популярности. Как очень скромно заявлял вокалист группы Стивен Тайлер, когда мы начинали, мы не были слишком амбициозными. Мы просто хотели быть величайшей группой, которая когда-либо существовала на планете. «Мы были американской группой», — говорил Джо Перри. «Мы были гаражной группой, которая добилась большого успеха, идеальной группой для вечеринок. Сам Джимми Пейдж называл их идеальной рок-н-ролльной группой. Группа смогла пережить меняющиеся вкусы и тенденции в популярной музыке. Философию Aerosmith лучше всего выразил Стивен Тайлер, заявив: «Надрай задницу и оставь след». И группа оставила свой неизгладимый след в рок-н-ролле. Aerosmith построен на химии между певцом Тайлером и гитаристом Перри в стиле Джаггера и Ричардса из Rolling Stones. Но все-таки группа представляет собой солидную, пятистороннюю группу, успех которой был бы немыслим без солидного музыкального мастерства гитариста Брэда Уитфорда, басиста Тома Хэмилтона и барабанщика Джои Крамера. На вопрос одного музыкального журнала: «Если бы вы могли вернуться в 1972 год и прошептать совет на ухо молодому Джо Перри, что бы вы ему сказали?» На это Джо Перри ответил: «Я бы посоветовал себе быть более решительным. Когда дело касалось юристов и менеджеров, я не осознавал, какой силой мы обладали в тот момент. Вероятно, потому что нас
чуть не бросили в начале нашей карьеры. Мы приехали в Бостон и не общались со многими музыкантами, которые это делали. В 70-е годы я понял, что у нас больше власти. Нам следовало взять власть в руки гораздо раньше. Нам следовало бы больше гастролировать по Европе. В нашей карьере есть много вещей, которые я действительно подвергаю сомнению. Проблема заключалась в том, что мы не осознавали, какой силой мы на самом деле располагали. Мы могли сказать этим парням сесть и заткнуться. И если мы хотим поехать в Европу, мы поедем в Европу. В 1972 году группа Aerosmith подписывает контракт на выпуск альбомов с компанией Columbia Records на сумму $125 тысяч. И в 1973 году группа выпускает свой дебютный одноименный альбом. Я для своей коллекции купил переиздание этого альбома, выпущенное в 1984 году. Я купил все еще запечатанный альбом, и вот в таком запечатанном состоянии он пролежал у меня на полке 15 лет. Я думаю, что этот видеовыпуск хорошая причина для того, чтобы наконец-то открыть этот альбом и послушать его на своем проигрывателе. Дебютный альбом Aerosmith был записан за 2 недели в бостонской Intermedia Sound Studio с продюсером Адрианом Барбером. К моменту выхода их дебютного альбома группа постоянно играла уже в течение почти 3 лет. В своей автобиографии Тайлер вспоминает о записи дебютного альбома. «Мы настолько нервничали, что когда зажигалась красная лампа записи, мы замирали. Мы были напуганы до смерти». Басист Том Хэмилтон также признавался: «Альбом был сделан так быстро, что я едва помню это. Мы были встревожены и боялись сделать ошибки. Однако, несмотря на всю нервозность группы и нетипичный подход Тайлера к вокалу, Aerosmith доходчиво показали, что все элементы, которые сделали их одной из крупнейших американских рок-групп 70-х годов, уже были на вооружении группы. Чего, возможно, не хватает дебютному альбому, так это более отточенного продюсирования, которое уже появляется на их следующем альбоме Get Your Wings. Примечания к одноименному дебютному альбому были описаны они как рокеры 3-го поколения с желанием создать что-то новое. Песня Walk in the Dog является кавером песни, первоначально написанной Руфусом Томасом. Walk in the Dog – это потрясающий стандарт блюзового рок-н-ролла. Aerosmith исполняет его хорошо, с интересным вступлением, включающим использование деревянной флейты. Их вариант песни входит в число лучших каверов на эту песню. Их кавер звучит более впечатляюще, чем вариант от группы Rolling Stones. На обложке оригинального выпуска альбома 1973 года было ошибочно указано название песни Walk in the Dog как Walking Dick. В переиздании альбома 1976 года эта ошибка была исправлена, и изменена была и сама обложка. Появилось большое фото группы. В альбом входил ранний шедевр группы трек Dream On. Это первая полноценная пауэр-баллада. Стивен написал ее на пианино Stanway Upright. В 1973 году не было ничего подобного, и с тех пор эта песня остается образцом всех пауэр-баллад. Dream On – это уникальная, сюрреалистическая и вневременная песня. Она наполнена фортепиано, меллотроном и высоким вокалом Тайлера, а также звонкими гитарными нотами Перри. Dream On – это одна из самых популярных песен Aerosmith, которую группа постоянно исполняла на своих концертных выступлениях. Как писали многие музыкальные критики о песне Dream On, это была пауэр-баллада до изобретения пауэр-баллад. Это классика на все времена, песня, которая привела к тому, что миллионы людей подняли свои зажигалки, а в последующие годы и мобильные телефоны на стадионах по всему миру. Отец Тайлера был музыкантом, получившим образование в Жульярдской школе. И некоторые из самых ранних воспоминаний Стивена связаны с тем, как он в 3-летнем возрасте лежал под пианино своего отца и слушал, как он играет классическую музыку. «Вот оттуда я и взял аккорд Dream On», написал Тайлер в своей книге. Сингл Dream On в итоге попал в топ-10 в США, когда сам альбом был переиздан в 1976 году, хотя песня Dream On была впервые выпущена в качестве сингла еще в 1973 году. Но тогда она не смогла подняться выше 59-го места. Лидер группы и ведущий вокалист Стивен Тайлер написал большую часть оригинального материала для этого альбома.
Альбом Aerosmith содержал неотшлифованные самородки хард-рока, такие, например, как треки Make It, Mama Kin. Песня Mama Kin, открывающая вторую сторону альбома, это блюз рок-н-ролл во всей его красе, и включение саксофона в тонкое и приятное дополнение. Песня оставалась визитной карточкой группы на протяжении всей их карьеры. Она начинается с длинной вступительной части ровного, но сильного рифа Перри и сопровождается множеством поп-стартовых действий остальных музыкантов. Гость Дэвид Вудфорд добавляет к миксу саксофон, а Перри добавляет немного бэк-вокала. Скрытая жемчужина альбома – это песня Moving Out, основанная на паре крутых рифов от Джо Перри. Moving Out – это первая песня, написанная Тайлером и Перри. Она представляет собой еще один сильный блюз с настоящим кельтским оттенком. Трек Write Me a Letter – это крепкий рок-н-ролл, хотя этот трек не получил широкого распространения. Песня была записана с ощущением настоящего живого выступления и звучала так, как будто это было сделано в клубе. Гитары четкие, а игра Крамера на барабанах особенно острая и динамичная, превосходящая остальных участников группы. Make It – одна из тех недооцененных песен, которые следует включать в каждый вдохновляющий плейлист. Трек One Way Street, завершающий первую сторону альбома, представляет фирменную губную гармошку и захватывающий ритм. Здесь идеальное сочетание блюза и рока. Уитфорд на этом треке берет на себя роль соло-гитары. Трек представляет собой многочастный джем с некоторыми тонкими деталями, дополненными басом Хэмилтона и губной гармошкой Тайлера. One Way Street, пожалуй, это самая недооцененная песня на альбоме. По большому счету на альбоме вообще нет слабых песен. Хотя в то время критики назвали песенный материал альбома сырым и непродуманным, на группу обрушился шквал насмешек из-за схожести с роллингами. Причем куда больше из-за внешности солистов, чем из-за музыки. В общем, значительного успеха альбом не имел. Хотя называть его неудачным также не стоит. На этом альбоме впервые зазвучали песни, ставшие сегодня классикой. И альбом в итоге стал дважды платиновым. Альбом таки занял 21 место в американском чарте Billboard 200, но уже в 1976 году. Неоспоримый факт в том, что в музыкальном плане этот альбом выдержал испытание временем, и десятилетия спустя он звучит свежо и увлекательно. В 1974 году группа Aerosmith, не прекращая гастролировать, подготовила к выходу свой второй студийный альбом. Он назывался Get Your Wings. Этот альбом открыл целую череду мультиплатиновых альбомов, спродюсированных Джеком Дугласом. Я для своей коллекции купил оригинал этого альбома, выпущенный в США, и мой экземпляр альбома имеет такой вот золотистый штамп, который говорит о том, что данный альбом – это промо-версия для прослушивания и не для продажи. С просьбой продюсировать свой второй альбом группа обратилась к молодому канадскому продюсеру Бобу Эзрину, который прославился работой с Элисом Купером и имел репутацию специалиста по записи хард-рока. Однако Эзрин, увидев группу, посчитал работу с ней неинтересной для себя и предложил заняться группой своему помощнику Джеку Дугласу, который к тому времени проделал основную работу по записи дебютного альбома знаменитой группы New York Dolls. Хотя по официальным продюсерам там числился Тодд Рангрен, который не взлюбил этих панков. «Тебе нравится The Yardbirds, так что понравится и Aerosmith», — сказал Эзрин Дугласу. «Езжай, посмотри эту группу в Бостоне». Дуглас таки сделал, сел в поезд, приехал в Бостон, где менеджер Aerosmith отвез его сразу же на концерт. Я видел The Yardbirds с Джимми Пейджем в Village Gate в Нью-Йорке. А в тот вечер мне показалось, что передо мной американские Yardbirds, вспоминал Джек Дуглас. Причем не какая-то там копия, не имитация, а настоящая хард-блюз R&B роковая группа. Это величайшая американская рок-группа, подумал Дуглас. Но когда он прошел после концерта за кулисы, группа по отношению к нему была настроена очень враждебно. Только Брэд был дружелюбен, и Том держался как истинный джентльмен из Старой Англии. Но Стивен, Джо и Джоуи выглядели бандой крутых парней. Дуглас это не напугало. Он любил людей с амбициями, парни начали беседовать,
и контакт между ними наладился. Они обнаружили очень много общего между ними. Оказалось, что группа была вначале настроена враждебно только потому, что им сказали, что Боб Эзрин не захотел ими заниматься, и они решили, что он просто прислал им своего лакея. Но когда парни узнали, что Дуглас работал раньше с группой New York Dolls, они приняли его как друга. Перед тем, как начать запись студии, Дуглас начал тяжелые репетиции с группой. «С ним никто еще серьезно не работал», — пояснил Дуглас. «Понадобились много часов репетиций, чтобы они зазвучали профессионально, согласно моим стандартам. Они были молодой командой и боялись студии. Они сразу зажимались, едва завидев красный свет». Гитарист Джо Перри вспоминал: «Мы записывались в Нью-Йорке впервые и испытывали такой благоговейный трепет перед студией Record Plant. Мы уходили со студии под утро по 8-й авеню, пробираясь с гитарами в руках сквозь строй проституток, сутенеров и бродяг, возвращаясь в студию в свой отель Armada Inn на 48-й улице. Материал для альбома мы сочинили в нашей квартире на Бейкон-стрит летом 1973 года». Стивен Тайлер продолжил свое авторское доминирование, написав 3 песни самостоятельно и в соавторстве все остальные песни, за исключением кавер-версии трека Train Kept A-Rollin'. Джо Перри говорил, что из всех баллад Aerosmith Seasons of River его любимая, и что он даже не представлял себе, что у Aerosmith будут когда-либо баллады. В то время он считал, что самое большое, что может себе позволить хард-рок группа, это сыграть медленный блюз. Seasons of River – это песня о зимнем пейзаже вокруг дома, в котором жил Стивен с Джоуи, рядом с какой-то старой птицефермой. Стивен Тайлер вспоминал: «Я бывало лежал в постели на рассвете, слушая, как ветер шумит в голых ветвях деревьев. И это звучало так одиноко и меланхолично. Я был озабочен кучей долгов, и это безумное состояние помогало мне сочинять. Однажды вечером я спустился в подвал, принял немного туинала, немного секанала, схватил у Джои гитару, воскурил немного фимиама и сочинил Seasons of River. Seasons of River – одна из лучших песен Aerosmith за всю историю и самая сильная запись Тайлера. Помимо вокальных обязанностей, певец также подбирает уникальные акустические ноты, которые придают мелодии такое жуткое, но прекрасное ощущение. Кроме того, хотя Get Your Wings несколько слабый альбом для басиста Тома Хэмилтона, он действительно блистает в этой песне, прекрасно дополняя уникальные акустические рифы Тайлера умеренными и размеренными нотами, которые ведут песню от фразы к фразе. Seasons of River рисует картины ярких пейзажей, одновременно зловещих и романтических, и заканчивается одним из самых эффектных гитарных соло за всю историю, очень коротким, с единственной продолжительной нотой, занимающей последние несколько тактов песни. Альбом заканчивается сильным редким композиторским вкладом барабанщика Джоуи Крамера «Pandora Box». Это чистый рок-н-соул, который прекрасно завершает альбом возвращением духовых инструментов, присутствующих во вступительной песне Same Old Song and Dance, и вдохновлен Motown 60-х годов и голубоглазым соулом. Барабанщик группы Джоуи Крамер вспоминает о тех временах. «Прошлым летом мы снимали дом на ферме Ист Тетфорде, Вермонт, где я сочинил мелодию к треку Pandora Box. Стивен написал к ней слова о раскрепощении женщин. По тем временам это было в новинку, и мы поставили ее заключительным номером в альбоме Get Your Wings. Для меня это было огромным событием. Это была первая сочиненная мною вещь. Последней была закончена песня Lord of the Wise, Повелитель бедер. Об этом рассказывал басист Том Хэмилтон. Сессии уже почти завершились, а нам нужна была еще одна песня. Тогда мы закрылись на ночь в студии и вышли оттуда с Lord of the Wise. Это зарисовка уличной жизни на 8-й авеню, с которой мы сталкивались по утрам, возвращаясь с работы. Смотрели фильм «Таксист»? Девушки в атласных трусиках, сутенеры в больших вельветовых шляпах. Это все о том же. Название песни обыгрывало название романа Lord of the Flies, объяснял Тайлер. Как раз в то время вышел тот фильм. Критики ненавидели нас за это. Они не считали нас настолько умными, чтобы уметь пользоваться ссылками на литературу. Барабанщик Джоуи жаловался на большие требования к нему во время этих сессий. На нас давили Джек Дуглас и другие,
играть лучше, профессиональнее, собраннее. Все мне говорили: жестче, играй жестче. Генри Смит, который работал с Джоном Бонемом, велел мне играть в студии в перчатках, потому что я держал левую палочку вверх ногами, чтобы бить громче ее тупым концом. Эта рука у меня опухла и покрылась мозолями. Так сильно я колотил. Но они продолжали мне говорить, что этого недостаточно. Мы сильно вымотались в тот год. Интересные воспоминания о этих сессиях оставил продюсер Джек Дуглас. Мы с инженером Джеем Мессина работали над этими песнями почти весь январь 1974 года. Мы позвали сыграть на трубах в треке Same Old Song and Dance и Pandora Box братьев Брекер и Стена Бронштейна из группы Elephant's Memory. В самом начале Пандоры кларнет наигрывает мотив I'm in the mood for love. Это мы сделали ради забавы. В студии маялся один инженер. По требованиям контракта он должен был там находиться, есть у него работа или ее нет. Он дурачился на кларнете, а мы записали этот отрывок. Трек Same Old Song and Dance был построен на четком гитарном рифе Перри с острыми текстами, дуэльными гитарами, вкраплениями духовых инструментов и тенор-саксофоном. Песня оказалась второстепенным хитом в краткосрочной перспективе и основным продуктом концертов в долгосрочной перспективе. Space It – это интересная песня с тонким, но жутковатым началом вокала Тайлера, близко повторяющим гитарные рифы Перри. Бас в этой песне великолепен, что действительно показывает влияние Джона Энтвистла из The Who. Текст, как обычно, хорош, и на этот раз он следует теме гибели и разрушения человечества, которая станет большой темой для текстов Aerosmith в последующие годы. Woman of the World. Песня написана в середине 60-х годов бывшей группой Тайлера The Strangers. Вступление к песне написано в соавторстве с тогдашним коллегой по группе Доном Соломоном и следует той же базовой схеме, что и в Lord of the Wise, но затем уходит на свой путь в виде очень интересной и полезной мелодии с крутыми и мощными рифами. Финальный джем содержит соло Тайлера на губной гармошке, зажатое между соло Перри и Уитфорда. Текст – это то, что делает эту песню потрясающей. И тем более то, как и это поет Тайлер. Вторая сторона альбома Get Your Wings начинается с песни Sauce to Bed. Это короткая энергичная песня, хардроковая песня с основными рифами и актуальными текстурами. Она заполняет то же пространство, которое вскоре займет панк-рок. Трек Sauce to Bed не имеет ничего общего со спасением душ, хотя это могло показаться уместным для группы, поскольку они регулярно находились на грани разрушения. Название трека означает то же самое старое дерьмо. Это фантастическая блюз-рок песня с прекрасным сочетанием гитары, бас-гитары и барабанного ритма, которые скрепляют песню. Train Kept a Rollin' – это, пожалуй, самая успешная песня на альбоме, несмотря на то, что после выпуска она не попала в чарты. Это последняя вещь, над которой группа работала при записи альбома. Ее сочинил и записал в 40-х годах Тини Брэдшоу. Как кавер она стала хитом 50-х, а затем в исполнении группы Yardbirds в 60-х. Теперь за нее взялись Aerosmith. И хотели показать, как она будет звучать и в 70-х. Они хотели записать ее живьем перед публикой, ибо это был их самый убойный концертный номер. Но в то время такая запись не практиковалась. Дуглас вспоминал: «Я сделал это таким образом. Взял запись, сделанную студией, вставил самые большие колонки, которые мы использовали для озвучки барабанов Джои, в знаменитый лестничный пролет студии Record Plant. Мы находились на 10-м, а я разместил микрофоны на 8-м, 6-м и 2-м этажах. Так мы получили различные задержки, что имитировало живое звучание. 2 годами ранее я работал с Джорджем Харрисоном над сведением озвучки к фильму «Концерт для Бангладеш», и у меня остались аплодисменты и шум толпы с Madison Square Garden. Я также пропустил их через этот лестничный проем. Получилось достаточно убедительно, и многие люди на это клюнули. Роль Дугласа как продюсера в записи альбома была такой, что потом его часто называли 6-м участником группы Aerosmith. В англоязычных странах на празднике Хэллоуин традиционно разыгрывается игра под названием Bobbing for Apples, которую лучше всего перевести как «достань яблоко». Заполняет водой какую-нибудь емкость, типа таза или бочки,
кидает в нее яблоки, которые плавают на поверхности. Игрокам, обычно это дети, завязывают руки за спиной, и их задача ухватить яблоко зубами и вытащить его из воды. Стивен Тайлер хотел так назвать альбом «Достань пиранью». Это было связано с традиционной игрой на Хэллоуин. Соответствующей обложкой дети вокруг бочки с водой, со связанными за спиной руками, только в бочке не яблоки, а пираньи. Кровожадные рыбки цепляются за лица несчастных, детально выписанные оторванные носы, куски плоти, повсюду кровавое месиво. Никто такую обложку, естественно, не одобрил бы никогда. Название, соответственно, тоже отпало. Get your wings, получи свои крылья. Это тоже двухсмысленная фраза. С одной стороны, она говорила о новом логотипе Aerosmith, представленном на обложке этого альбома. Это буква А с крыльями. С другой стороны, под этой фразой обычно в Америке подразумевают оральный секс. Крылья на этом первоначальном варианте логотипа сильно напоминали крылья летучих мышей. И позже их заменили на более изящные крылья из эмблемы Харли Дэвидсон. Альбом Get Your Wings вышел в свет 1 марта 1974 года. Если первый альбом группы компания Columbia практически не раскручивала, то в этот раз менеджеры Aerosmith Стив Лебер и Дэвид Крепс постарались, и Columbia уделила этому альбому Aerosmith больше внимания и бюджета. Популярными на радио стали треки Same Old Song and Dance и кавер-версия на песню The Yardbirds Train Kept A-Rollin'. На концертах поклонники предпочитали более мрачные песни Lord of the Wise и Seasons of Weather и песню Sauce to Bed. Первый трек альбома Same Old Song and Dance, все те же старые песни и танцы, был выпущен как сингл, но даже не попал в чарты. Но сам альбом поднялся на 74 место и за год продаж стал золотым. Популярности пластинки немало способствовали неустанные гастроли группы, в которых она провела практически безвылазно весь 74 год. «Мы играли по всей стране», — вспоминал Стивен Тайлер, вместе с Deep Purple, Black Sabbath, Blue Oyster Cult, Argent, Slade, Rare Speedwagon, The Guess Who, Santana, Mod the Hopple, Kiss в начале их карьеры и New York Dolls. В Новой Англии или Детройте группа уже играла хедлайнерами. С годами альбом Get Your Wings стал цениться больше, чем во время выхода в свет. Он стал дважды платиновым к 1986 году и трижды платиновым к 2001 году. Get Your Wings – это старый добрый хард-рок, записанный во времена, когда еще не было понятия арена-рок с его приглаженным звучанием. В своем обзоре альбома Get Your Wings Стивен Томас Эрлевин писал: «Именно здесь они разработали свое собственное фирменное звучание. Именно здесь они стали авторами песен. Именно здесь Стивен Тайлер раскрыл свою фирменную одержимость сексом и подлостью». Сама группа звучит более самобытно. Они делают свое хулиганское бахвальство лучше и смелее, что превращает эту второкурсную работу в их первую классику. Альбом Get Your Wings достиг только 74 места в чартах альбомов, что на тот момент стало большим разочарованием для группы, которая чувствовала и справедливо чувствовала, что она записала что-то особенное. Со временем было продано более 3 миллионов копий, и этот альбом стал отправной точкой для их самого большого тиража качественных альбомов. В целом, Get Your Wings – это прекрасное приобретение для любого любителя рок-н-ролла 70-х. Он действительно уникален и выдержал испытание времени.